Всем привет, меня зовут Артем Костерев. Недавно я сыграл свою любимую роль за 3 года в съемках. Это роль веселого хулигана, который над всеми издевается, троллит, в общем, приколист. И самое крутое, то что я по факту играл себя. Я с пацанами так же себя веду, так же гуляю по заброшкам и так же веселюсь. Также я готов сменить образ, занимаюсь конным спортом, профессионально плаваю. Я очень люблю сам развиваться в разных сферах. Например, совсем недавно я начал монтировать фильмы на программе DaVinci Resolve Studio. А также учусь делать фонк. А фонк — это стилистика музыки. И я, собственно, буду монтировать в этой программе и дальше. Моя лучшая роль, которую я очень мечтаю сыграть, но как-то не удается, это роль на противостояние. Я хочу сыграть какого-то ботаника, чтобы какой-то обиженка, тихоня. Но, к сожалению, не удается. Вот такие вот дела. Как у вас дела? У меня все отлично. Всем пока.